Всем снова привет, дорогие зрители и подписчики моего канала, с вами Джек. Мы продолжаем проходить Uncharted 2. Вот, и, блин, прикольно, прошлая серия закончилась. Да-да, вот именно на этой фразе. Насколько я помню, нужно 4 таких погладить, чтобы ачивку дали. Поэтому пойдемте загладим всех животных, которых здесь только найдем. Прикольно, что тут их быт показали. Ну, конечно, прям так очень схематичненько, но все равно. Это, кстати, по-моему, единственная карта, на которой в мультиплеер в свое время играл. И вообще больше не прикасался к нему. Случайно зашел, поиграл маленечко и все. Пойдемте наверх, посмотрим, что тут. See what's up this way. Давай. Наверняка тут где-то блестяшка есть. Вот 300% даю, но я никогда тут ее, по-моему, не находил. Нет, одну вроде бы находил где-то на краю. А так вообще нет. Аккуратненько. Хоть карабкаться можешь, а второй. Вон вижу третий. Привет, малыш. How you doing, pal? Я бы на такой штуке покатался. Да и в деревне в такой побывал. Просто походить. Посмотреть. Погодите, я могу? Мяч получить. Но? Forget it. Hey, how are you, fella? Мяч надо играть, а не в руках его держать. О, что он там делает? Лепит, что ли, что-то? Да, глиняный горшок делает. Прикольно. Hey, kids, I see you hiding. О, нашел. Вот он. Последний. Hey, how are you, fella? Юный натуралист, это я. А чё только медальку, а где ачивмент? Эй, игра. Я чё, просто так их гладил, что ли? Ну ладно. Кто же это у нас? Just when I thought I had nothing left to lose. Nate! Oh, thank God you're all right. I'm sorry, It's all right. Elena, tell me you have some idea of what's going on. I mean, how long have I been here? Hey, only a few days. I followed the tracks to the wreckage. What the hell happened? You were right about Chloe. Turns out she wasn't exactly looking to be rescued. Wait, did she do no, that? No, I have Flynn to thank for this. Chef of Gudisha. Yeah, yeah. Nia Gotsusung. Come on, there's somebody who's anxious to meet you. So, our mysterious guest awakes. Nate, this is Carl Schaefer. How are you feeling? Good, thanks. Good, good. Please, sit. It appears you and I have much in common, Mr. Drake. Is that so? Yes. 70 years ago, I came here just like you, carried into the village near death, the last survivor of my company. I was hired to lead an expedition into Tibet to find the entrance to Shambhala. What they really wanted was the Chintamani stone. So, my friend, where did you find this? Borneo. Why?
This is the key to Shambhala. It's the one object your opponent desperately needs, even if he does not know it yet. Well, I think he knows. Look, I'm very grateful for everything you've done for me. I really am, but I'm through with all this. So, they have beaten you, huh? Your quest is over? Yeah, that's right. What if it's only beginning? Where did you find this guy? Trust me, young man, your ego will mend. You're just lucky to be alive. Yeah, you know, people are always telling me how lucky I am. But the truth is, everything I touch turns to shit. Nate. No, Elena, I'm done. Now, come on, I'm through playing the hero. Your adversary will not give up so easily. He will not stop until he possesses the thing he desires. Oh, yeah? Well, more power to him. Power is precisely the problem. Some of the most fearsome rulers through history have possessed only a fragment of the Chintamani stone. Men like Tamburlaine, Genghis Khan. If a mere sliver could bestow such power, what would a man become if he possessed the stone itself? This is crazy. It's got to be what he's after, Nate. Then Lazarevich really is a nutjob. He's chasing a myth. And what if he's not? Helena, come on. Well, I mean, what if it's true? We've seen what he's capable of. I understand your doubt. You require proof. Something you can see with your own eyes. Tenzin, Tinsan Antara Tingonre. Find the remains of my expedition, and you will have your proof. Tenzin will guide you. Sure. Nyanyam de Sho. Karacha Song. I hope I live to regret this. Just come back in one piece. Хорошо. Don't suppose you speak any English, do you, pal? Looks inviting. What's it say? Do you touch anything? Why do I ask? Do you... Tenzin? Yeah, I'm not so good with charades, pal. Opa, show makeup. Wait. Tenzin! Why do you need that? Мог бы хоть шапку надеть, я не знаю, высоко в горах. Насколько я помню, где-то здесь на краю блестяшка была. А раньше вроде бы. Или нет? Или не тут на краю? Но, видимо, я все-таки плохо помню. Тут ничего не спрятано. Ну, как бы череп, все хорошо, внутри классно, пойдем. На самом деле вообще один, по-моему, самых спокойных эпизодов за всю игру, в котором я только что чуть не умер в первые 5 секунд. Теперь это сорта. О, man, there's no way we're getting across there. Да нормально, сейчас он веревочку найдет. What you got there? 먼저 네 팟 뒤에 배치했던 거. What? Yeah, good luck, pal. I mean, that's almost impossible to... Oh, you did it. Nice. Это не классно, но реально. Let's just swing across on the 70-year-old rope. Да, ни в каком этом... Ну, кстати, в четвертой части мы узнали, что Дрейк вполне себе умел вот это вот сам кидать канат. Что произошло, ни малейшего понятия не имею. Ну вот, камон, ну как? Yeah, good luck, pal. I mean, that's almost impossible to... Oh, you did it. Nice. Sure, let's just swing across on the 70-year-old rope. Я реально не понял, почему он здесь. I hope you know where you're going, buddy. Не знаю. А, динамо, а то я решил, как вот. Exactly. Не понимать тебя.
А я умелый. Прикольно. О, джиз. На самом деле, вот как подумаешь, что заползешь в такое место, застрянешь между льдом, и все, и ни туда, и ни сюда. В такое место я бы уже как-то не очень хотел идти. Беги тогда! Ага, сам спускайся туда. Ладно, пойду я. Looks like we're on the right track, but there's nothing here. This can't be what Schaefer meant. Мазо трибунале я таду доре. Моя тебя не понимать. Пинедо. Oh, that way, sure. Those things bite, you know. Эти штуки кусаются. Они, а если укусят? Ну, ладно, короче, не буду придираться. Зачем я так рано прыгал? Ладно, все хорошо. Все хорошо. Не знаю, что я так поспешил, мог реально сейчас умереть. Дважды. Но это я, так что все нормально, идем. Hey, what's the big hurry? Hello? Я на самом деле помню здесь только малую часть. Я помню, что было какое-то место, где я вообще никогда прыгнуть не мог, постоянно падал. И помню последнюю огромную комнату с кучей всяких мини-головоломок по пути. More wolves. Fantastic. Hey, show! What'd you find? Rudy Schaefer gave me him a touch. He's been dead a long time. Yeah, Dada. The Chintamani stone. Must have been one of Schaefer's. Yep, he stayed. Wait, wait! Go! It's my best sauce. Tenzin, come on. All right, I'll give you a boost. Mogo, nie kiran ya ka. What? Ya, painda. Yeah, I still don't speak that. Me first, huh? Погоди, погоди, тут больше. Okay. Да вроде бы нет. Пойдем. Мне кажется, он реально что-то знает. Может быть, даже знает язык. По-моему, вот это место. У меня был какой-то момент, точно помню, когда я на PS3 проходил, что я просто... У меня Дрейк не допрыгивал и падал. Хотя должен был зацепиться, по всей логике. Я уже было думал, что все, я не пройду дальше игру, но в итоге все пошло нормально. Вот может быть здесь он не зацеплялся. Не знаю, короче, неважно. Тихо. Ну... Вот сюда, наверное. Давай, закидывай. Там наверху что-то блеснуло, и ты меня что-то не столкнул. Вот там вот что-то блеснуло. Нет? Да.
Дрейк. Наверное, надо было тут пониже опуститься и прыгнуть. Погоди. Я могу опуститься как-то или нет? Может, мне надо выше прыгнуть? Не, он точно никак не опускается на веревке на этой. Руку, руку, руку! Все, квита. Окей, we're even. Кэчэ масо, майе! What the hell was that? Нехако масо. Большой волк, говорит, большой волк. Нормально. What did this? Nga kogume kibjan di sedan shenang chabu resha. Yeah, come on. Titta zin yabu mare. Tenzin, we gotta get moving. Чтоб мы не отсюда пришли? Чё стоишь? Чё-то я потерялся маленько. Откуда мы пришли? Оттуда или... Мы просто ролик показали, а немножко замешательство оказалось. Да, мы точно пришли отсюда. О, все, наконец, светло. Аж мурашки, блин. Я как бы знаю, что произойдет, да, и кто это, но все равно. Ты горе. Ты я умаре. All right, just stay here. Here. Сача дела тумре, сэр. Какой? Вроде бы я тут должен буду сейчас труп найти. Стяжек нет. Стяжек нет. Вот ничего не сделал, уже все рушится. Как у тебя это получается? Просто не понимаю. Не, вот я не пойду. Тебе, наверное, придется. Ну куда, куда? Ну, камон, зачем ты так умничался? Ну ты же заболеешь, простудишься и все. Кстати, прикольная идея, да, для какой-нибудь игры, где просто персонаж промерз, короче, простудился и все. И дальше игра не продолжается, ты просто сидишь там в какой-нибудь квартире, короче, и лечишься. 10 из 10 было бы. Что-то мне подсказывает, что я как бы не особо и сюда-то и должен был прийти. Может быть, я должен был просто наверх запрыгнуть. Но в любом случае я нашел блестяшку, это тоже не то. Да, я должен был тут пройти, нет? Случайно. А, нет, просто надо не спуститься. Ну вот и труп, как я и говорил. Эй, Шейфер says hello.
Let's hope this is loaded. Я все правильно понял? Джей! Унга-танга-намга! Зря, кажется, я в него стреляю и разбесил его. Что-то, по-моему, это была очень плохая идея. Ой, нет, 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 я уворачивался. Не трогай меня. Он меня сейчас убьет. Че за захват? Камон. Тензин! Вообще никакой логики не поддается от нападения. Если уж он нападает, то он, ну, рассчитан на то, что он нас убьет. В итоге мы ему дали отпор, он просто взял и убежал обратно. Ну вот теперь-то все сразу понятно стало. Теперь-то я знаю, кто это. Спасибо за то, что объяснил. Come here. I'll boost you up there. How am I gonna get up there? Victor! А предупредить? Хотя он что-то там крикнул. Я не очень уверен, что это было. Стой там или все-таки отойди. Вот это прыжок. Никогда бы так не... Мне сюда как бы и не нужно было. Я три блестяшки уже нашел. Мне нравится это место. Ну и чё? Чё стоим? Кого ждем? Раньше-то он хоть что-то кричал, просто стоит молча, типа, давай, додумывайся. Во, все, лесенки уже пошли. Дальше будет вообще такая топовая локация. Stairs. Must be getting somewhere. Ледяное сердце. 18 глава уже. По-моему, тут 24 в игре, да? 6 глав, получается, осталось. Мы очень-очень близко. Я бы себе такую штуку хотел бы в коридоре поставить. Вот оно. Здесь мы надолго. Поднимем, короче, огромную дорогу. И пойдем туда, куда нужно. Офигенно. Вот именно вот такие храмы и вот такие приключенческие игры прям мне очень сильно нравятся. Ну реально, те места, где ты мало того, что никогда в жизни не побываешь, но и даже не увидишь никогда. Фильмов приключенческих мало очень стало. Вот в чем вся проблема. Вспомните, как раньше было, как, ну, насколько было больше приключенческих фильмов и насколько их сейчас мало. Ну, полезли.
Я делаю ставку на то, что на этом уровне я упаду, ну, наверное, раз в 4. Прыгну не туда или что-нибудь такое будет, вот 100%. Вот. Первый раз, пошли, нормально. Ну, как бы я выкрутил стик налево, чтобы он зацепился за карниз, который не упадет. Но как бы нет. Повторять это весело. Ты чего, тормозить с этим-то нельзя? С первой попыткой залезть. О, все, жду. В этот раз я чуть просторопнее был. Дружище, я тут наверху. А где он? А, вон он уже туда сам пробрался. Типа по той стороне. Прикольно. I bet I could climb those. They were a little lower. Может быть, ему крикнуть, чтобы он что-нибудь сделал? Зачем я это делаю? Я не знаю. Это как-то тупо. Так, а внизу что? Просто в какой-то игре надо было дощечки вот так вот разбить, чтобы выпустить механизм. Но явно не в этой. Tenzin, pull that switch! Поехали. Пока что один раз упал из четырех, который я просчитал. Вот я не помню, по-моему, мы и этот храм разрушим, когда обратно пойдем. А, больно, конечно, будет падать. Прям как принц Персии. Ну я уже говорил, да, по-моему, что я бы очень хотел, чтобы принц Персии, ну, был похож на Uncharted. Теперь уже. То есть мне, безусловно, очень нравятся старые принцы, особенно второй, первый. Третий как-то не зашел. Ну, потому что там слишком много всего было из God of War слизано. Sure, Tenzin. Take the easy way. Вот, если вот такой принц был бы, вот так вот. А что я должен делать? Зачем ты прыгнул? Зачем ты прыгнул? Ладно, не, ну повторять прикольно. Два падения из четырех. Чё-то я, по-моему, маловато дал себе. Потому что, ну, рили. Ой-ой-ой, опасно. Он сказал про то, что у Тензина легкий, типа, путь, и все. А, вот сюда? Вот. Как я...
Да куда ты прыгаешь? Да... 34. Вообще, вот смотрел ровно. Ровно туда, куда хочу прыгнуть, и он прыгнул совсем туда. Так, вот давай сейчас нормально, да, Дрейк? Вот чуть-чуть двигаешься, вот чуть-чуть. И прыгаешь, понял меня? А вот так. А, это. И как ты я ее не увидел? Висит какая-то веревка вообще рандомная. Я мог взять блестяшку. Я готов погибнуть, и чтобы меня загрузили. Ну, я видел ее, я даже кнопку мог нажать. Все, теперь я буду думать только об этой блестяшке, которую я не взял, и ненавидеть себя за это. Как же обидно, я реально, ну, был прям... Вон он. Блестит там до краю, да? Finally. Ладно, я должен быть сильнее, чем блестяшка, которую я не взял. Я. А, вот, ну я помню, что они разрушались. Опа, не. Great, now how am I gonna get across? Не знаю, Найт, но ты опять пол храма разрушил. Вот настолько ты хорош. Ты понимаешь, как, вот как ты это сделал? Даже не ты рычаг дернул, а пол храма разрушено. Я не знаю. И мы с вами узнаем, как же он так сделал уже в следующей серии. Спасибо вам большое за просмотр. С вами был Джек. Увидимся в Uncharted. 3 смерти из 4. 1 смерть осталась. По моим прогнозам на прохождение вот этой всей локации. Чё-то, кажется, и будет больше. Увидимся.